2 августа Надежда Савченко объявила очередную голодовку в знак протеста против бездействия властей по освобождению пленных украинцев. Она пообещала, что голодовка будет продолжаться до дня положительного результата. Спустя полтора месяца наши журналисты случайно встретили Нардепа в одном из киевских общепитов и увидели, как же на самом деле голодает Надежда Савченко. После того, как наши журналисты застукали голодающую Надю на горячем, ее прессекретарь поспешно заявила, что Савченко прекратила голодовку еще в конце августа. Как же так получилось и что входит в меню голодовки летчицы депутата? Смотрите прямо сейчас. После выхода из кремлевского плена. Ней, ей пророчили чуть ли не президентский пост. Дуже добре, что є мінські договоренности, потому что мы сделаем все для того, чтобы они выполнились. Встречая ее как героиню. Так, я дам на все ваши Единственное, что смутило, Савченко, которая пленужила от голодовки к голодовке, истощенной не выглядела. Но тогда этому особого значения не придали. Она же героиня. После освобождения надежда с головой окунулась в большую политику. И за каких-то три месяца превратилась в обыкновенного украинского политика, которого ловят на лжи и самопиаре, критикуют и не доверяют. В начале августа, видимо, пытаясь вернуть себе ним героини, Надежда Савченка зробила то, що хорошо вміє, і що завжди зрабатувала. Об'явила очередну голодовку. Від сьогодні я знову оголошую голод на бездіяльність привладних всього світу щодо визволення українців із полону. Голод триматиму до дня позитивного результату. Шлі дні і неділі, а Надя все голодала. Спустя полтора месяца секретные материалы решили узнать у Нардепа, принес ли какие-то результаты ее протест и как ей, голодая, удается не терять вес. Этот вопрос мы ей задали на 43-й день голодовки. Хотелось бы У вас а? еще до вы голодуете. Это вы знаешь, час? Я очень Но... прощаюсь, меня сейчас ждут на встречу. На следующий день все вопросы отпали сами собой. 15 сентября на 44-й день голодовки мы засняли, как Надежда кушает в одном из киевских общепитов. В меню вошли салат оливье, борщ, булочка и яблочный штрудель. Так голодать действительно можно годами. Я не могу закликать людей до голоду, потому что я знаю, что для кого-то, для меня, 80 дней все нормально, а для кого-то там 60 это уже смерть. Это короткое видео с общепита мы выложили в соцсети. И буквально через пару дней, а точнее 18 сентября, пресс-секретарь Надежды Савченко заявляет, мол, голодовка закончилась еще 23 августа. Голодовка была прекращена еще в конце августа, после того, как глава Украины Петр Порошенко провел встречу с матерями пленных бойцов Сила ТО. Как так? Нам просто забыли об этом вовремя сообщить? Или все же голодовка была прекращена задним числом, после того, как Надю застукали с борщом? Сьогодні навіть родственники нардепа запутались з чого ж все починалась. Це була э, солідарність з мам, з мамами, які чекали зустрічі з президентом. Просили, ну щоб безпосередньо була інформація про обмін. До визволення українців із полону. Голод триматиме до дня позитивного результату. А в магазині рядом з її домом продавці говорять, що голодающа льотчиця за продуктами ходить регулярно. Поліки ж то ви надежду Савченка. А, Да, нас будем середочка начну часто приходить. Чтобы расставить ці точки над «и», льотчі? Це є раз все. Тот же вопрос. Е, стосовно того, коли ви е, припинили голодування? Я Власне, Чому? Як бачимо, Надія Савченко не хоче відповідати на запитання, коли саме вона припинила голодування? Заяв смі вона ніяких не робила. При цьому коментарі дає різні.